Я надеюсь, что у нас очень успешно будет этот семинар. Я Елена Белова. Я Людка Фишер. Я Брышка Татьяна. Я Константин Иванов. Я Анна Шерман. Денис Базилевич. Я Елена, я Елена А Я Ирина Лептина. Я Пекровская Елена. Я Сергей Самоненко. Я Юлия Заика. Я Владимир Губенко. Я Елизавета Мирошниченко. Я Брадула Сергей. Я Белаука Людмила. Я Дениденко Владимир. Я Базар Оксана. Я Елия Голованова. Я Виктор Ласа. I'm Narminis Varzavda. I'm Nikamaru Zashvili. I'm Yabu Zainalian. Я Сергей Берестовой. Я Анастасия Баклон. Я Бульбой Сергей. потребность в изменениях непосредственно в Чернигове и в Украине в целом. Доступ до электромереж сейчас для нас это наибольшая проблема. Я знаю, что Черников затеял просто грандиознейший проект по лоббированию. Цель и задача максимально с ним ознакомиться, проникнуться во все идеи вашей и приложить максимум усилий от ТПП Украины, чтобы они были реализованы. У нас очень важная миссия, потому что мы являемся голосом микро и малого бизнеса. Диалог власти и бизнеса, наверное, одна из самых сложных задач. Мы имеем самые конкретные задачи, самые конкретные решения. От нас ждут город, область, и мы должны этого достичь. В Чернигове сложилась очень сильная и добрая коалиция. Грамотно, профессионально, четко и последовательно проводить те кампании и организовывать те мероприятия, которые в конечном итоге принесут результат. славилась своей эффективностью, умом и продвинутостью. Люди уникальные, которые сделали не только себя, но и вот свои производства и большое дело. Они сплотятся, они получат эффективные инструменты и они смогут то, чего еще никто в Украине не мог. Лови, чтобы добывать для общества и для демократии. Наша сегодняшняя встреча это. Яркий пример того, как люди должны объединяться ради защиты интересов предпринимательства, эта встреча сделает нас сильнее, мы добьемся всех наших целей.